Так, дорогие друзья, Маша и Медведь. Ко мне кто-то стучится. Сделаю потише. Специально включил на громкую связь, чтобы не было так страшно. Кто-то стучится. Вы слышите это? И я боюсь подходить к окну. Поэтому включил Маша и Медведь, чтобы не так уж было слышно этого стука. Давайте, думаю, подойдем к окну и посмотрим, что там. На часах 2 часа ночи, 12 минут. Кто-то стучится в мое окно упорно. У меня есть вот такой вот фонарик. Точнее, не фонарик, а лазер. Надеюсь, вам что-нибудь будет видно. Вот лазер. Такой интересный луч у него. Так, давайте подойдем к окну. Вот вы видите, занавеска. Отодвинем ее. Так, вот улица. Давайте посветим лазером. Отодвинем занавеску. Блин, темно, ничего не видно, но стук есть. Кто-то стучится в мою дверь. Вроде долгов нет, ничего нет. Так, короче. Давайте. Я под одеяло. Включаем машину. Всем пока. Ты чё? Все, я под одеяло.